Бля, я вспомнил, что батя говорил, что у него сегодня гости и нельзя приезжать. Бля. Сука. Ну ладно, быстро забегу, прокладки-то возьму и уедем. Я сейчас ебать на двух колесах хасаню. Я видел. Я сейчас вообще пиздец, я ехал, блядь, еду вообще до пизды. Я научился контролировать немножко. Я прям еду, еще и ногу оттопырю, так что я равновесие прям пытаюсь держать конкретно. Хорошо прям держишь, мне нравится. Только вот чуть руль влево дернешь, все, он обратно падает. Как танк вперед. Хуя, он летает. Колеса отрываются.
Ебать, вкус. Ебать, тут уклончик-то. Тормоза сейчас перегрею, нахуй. Ой. Куда мы выехали? Ебать, где мы? Ебать, мы где? Где мы? Че, может обратно, мы его нахуй? Че у тебя? Да пиздец, тормоза нахуй вообще не тормозят, блядь. Так у меня тоже не тормозили, перегрели, я перегрел нахуй Не, тормоза. у меня именно, блядь, они, сука, опять идеи. Так нахуй. Даже хуйня. Волшебный пендель помог? Волшебный пендель помог. А, нет, не помог. Ай, бля. Да. Что, обратно ебанем? Хочешь обратно? А я хуй знаю, где мы, я не знаю, как отсюда выезжать. Так тоже где мы. А, ну мы, получается, на медзаводе сейчас. На медзаводим? Да, ну там вот медзавод. Ага. Блин, я где-то выезжал, там прям дорога была, прям трасса в лесу. Не помню только где я сворачивал. Давай обратно сейчас поднимемся и попробуем не вот как мы заезжали туда направо, а налево там дорога еще есть, по-моему. Это в моменте... Вот где ты стоял, где ты пригорок Ага, пересекал. Вот не пересекать, а туда дальше ехать. Дальше? Ну, может, Там вроде есть дорога. Че, сможешь подняться здесь? конечно. Ну давай. Только если заглохнешь, будет очень тяжко его заводить на таком уклоне. Так что лети прям газульку, блять, это не отпускай. Здесь он сейчас хуй остынет на солнышке таком. Ну да. Это неинтересно на себя со стороны посмотреть. Надо будет тебе камеру прицепить как-нибудь. Давай, ты первый едь сейчас. Ого!
Нихуя себе. Сейчас меня поднимает нихуя. А? Да я спустился оттуда. Как там? Привет, вообще такие здесь уклон градусов 40, я не знаю, больше. Охуеть. Сука, я как танк пру, просто пиздец. Ой. Я просто ебаный танк, блин. Так, а мы откуда приехали? Отсюда или отсюда? Ха, весело. Скорее всего отсюда.
туда же выйдем. Мы туда же выехали. Обратно. А у меня есть задняя, мне похуй. Детки по башке получил. дорога. Туда. Давай наверх. Или давай подождем. Остыть бы.
А то у меня тоже перегрев скоро будет. Я вот не понял, мы по весне со Светкой тут катались, на трассу прям какую-то выезжали на эндуро. А куда мы ехали, я не помню. Сейчас все зелено, ничего не видно. Но я записал, кстати, все. Прикольно. Отдыхаем, надо поссать.